Без понятия, кто это мог сделать, но действительно люди не просвещенные и неадекватные. Тут слов нет. На войне наш э, полководец, один из полководцев, которые достигали победы в нашей Великой Отечественной войне. Так. Это Пархоменко памятник, герой гражданской войны. Пусть стоит, кому он мешал. Ну что, это умственно отсталые люди. Ну что, нормальный человек. Его уже сто лет как нету. Тело Пархоменко, как и Ленина. Ви сьогодні щось то делаєте за сьогодні? Ані то що 100 літ уже згніла. Їх перестріляти треба. Вони не мають ні ціни, ні ни труда. Ніяк. розумієте, що це за люди? Це не люди. Фашисти так не робили, як роблять зараз на нас.